Просыпаясь рано утром, когда лучики солнца падают на мою подушку, самое сладкое в этот момент — это мысль о тебе. Мысль о том, что ты у меня есть. Встаю, готовлю завтрак и с особенным трепетом жду, когда ты проснешься и мяукнешь. Это так радует и так наполняет мое сердечко любовью к тебе. Порой хочу написать тебе первой, но боюсь разбудить тебя. Ведь ты так сладко спишь. Люблю твое лицо, люблю твои длинные реснички и твои ямочки на щеках. Как же я их люблю. Люблю твой голос, он такой родной и близкий. Люблю, когда ты обнимаешь меня сильно, так, что перехватывает дыхание. Люблю, когда ты называешь меня своим бурундучком. Люблю проводить с тобой вечера, смотреть фильм, положив голову на твое плечо, вдыхать твой запах, такой свежий и теплый. Люблю готовить для тебя. Может, и не все получается, но я стараюсь. Люблю сидеть, поджав под себя ноги, и смотреть, как ты занимаешься своими делами. И если ты покусываешь свой кулак, значит, ты о чем-то думаешь. Люблю следить за тем, как ты думаешь. Ты такой серьезный в эти моменты. Люблю, когда ты делишься со мной своими мыслями, переживаниями. Я чувствую, как ты мне доверяешь. А еще люблю, когда ты берешь меня за руку, выходя на улицу. Это что-то особенное для меня, что-то значимое. Я люблю все, что ты делаешь, и то, как ты это делаешь. Люблю, когда ты смеешься над моими шутками. Люблю тебя за то, что ты делаешь меня самой счастливой каждый день. Знаешь, еще до того, как ты появился в моей жизни, я молилась о тебе. И Бог послал мне тебя. Ты моя мечта, которая сбылась. Ты часть моей жизни, часть меня. И все мои мечты связаны только с тобой. Ты везде и во всем. Я тобой очень дорожу и хочу для тебя всегда быть любимой. Никогда прежде я не чувствовала что-то подобное. Когда чувства поднимают тебя под самые облака. Когда хочется дышать одним воздухом с тем, без которого ты не можешь жить. Когда не нужно ничего другого, лишь бы любимый был рядом. Говорил, молчал, улыбался. Ты всегда согреваешь меня своим теплом. Ты мой самый близкий друг, который всегда помогает, забывая о всех своих проблемах. Я так люблю твою поддержку, ведь ты понимаешь меня, как никто другой. Ты самый добрый человек на всей этой земле. Самый милый и самый желанный. Самый восхитительный, неповторимый и ни в чем ни на кого не похожий. Каждая частичка моего сердца навсегда принадлежит только тебе. Каждая частичка. Только тебе.